Тебя, Господь, за тот, кто Ты есть, Господь, в нашем сердце, Господь, что мы могли быть в Твоем доме сегодня, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, за все, что Ты там даешь, Господь. Мы Тебя благодарим, Господь. Аллилуйя. Звоняюсь пред тобой.
святой, Господь Иисус. Мы воспеваем, Господь, что Ты святой Бог, Ты дивный Бог Иисус. Мы хотим прийти к Твоему престолу, Господь, и отдать, Господь, наши сердца, Господь, все, Господь, сложить в Твоих ног, Иисус. Аллилуйя! Славен, Господь, Ты святый Бог. Ты достоин хвалы, Ты достоин чести. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя. Господь, Ты нес мой крест и жизнь отдал, чтобы дать мне свободу. И я навеки Твой, я буду петь, возвещать Твою доброту. Славен Ты, Господь Иисус, славы и хвалы, Бог достоин Ты. Славен Ты, Господь Иисус, славы и хвалы, Бог достоин Ты. Thank you.
Господь, Твоя церковь на земле провозглашает и верит, что Ты, Господь, наш славен. Ты, Господь, наш славен. Нет величия и славы Твоих пределов, Господь. Ты славен, настолько славен, что Своей славой покрываешь всю землю. Слава, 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 Господь, великому имени Твоему святому. И мы воспоем, мы воспеваем Твое имя, Твою славу, Твое могущество. Будь прославлен, Господь. Будь прославлен. Дай народам видеть славу Твою. Дай церкви Твоей видеть больше славы Твоей. Дай каждому из нас видеть славу Твою, Господь. Потому что в славе Твоей есть потрясающее величие. Так много вдохновения и жизни. Так много победы и радости, Господь. Поэтому сегодня мы, воспевая Твою славу, мы говорим, мы жаждем Тебя, Господь. Мы любим Тебя, Господь. Мы стремимся к Тебе, Господь. Мы осознаем, Иисус, что мы полностью зависимы только от Тебя. Мы верим, Господь, что Ты наше упование, Ты наша сила, Ты наша праведность, Ты наш успех. Аллилуйя! Лора Магашким Райдом, Лона Рокрим и Мигочи Гескендом, Ты великий Бог, Ты славный Бог, и имени Твоему святому хвала, имени Твоему святому слава, и честь и поклонение. Покрой нас сегодня, погрузи нас сегодня в присутствие Твое и славу Твою. Помоги нам, Господь, чтобы, находясь в славе Твоей, нам преображаться, потому что слава Твоя, она преображает нас. Когда Ты открываешь для нас Твою славу, когда мы можем ее видеть, все внутри нас, все в нашем разуме, все в нас преображается в образ славы Твоей, Господь. Поэтому мы так нуждаемся, мы так жаждем видеть Твою славу сегодня в этом собрании. Благословляем друг друга Твоим святым именем и приглашаем Тебя и просим Тебя, Господь, верами уповая. Говорим, Господь, действуй сегодня среди Твоего народа. Действуй каждым из нас, чтобы мы принесли много плода и прославили имя Твое достойной жизни и служением и верностью. Тебе слава за все во веки веков. Аминь.